кто там стоит под городской стеной и одет не по-нашему в шерстяной костюм и стоит то передом, то спиной? Зачем он пришел сюда? Еще один лишний род. Чего он стучит у городских ворот? Мы ему не понравимся, и наоборот. Пускай он отдаст свой меч и еще ножны. Он у нас не найдет приюта или жены. Он нам не нужен, и мы ему не нужны. Выглядит молодо, но голова седа. Пускай сам расскажет, как он попал сюда. Наверное, кто-то зарезал и прячется от суда. Это написано у него на лбу. Судьба выбирает нас, а не мы судьбу. Ага, и он хочет въехать в рай на чужом горбу. Ну ты сказал, мы, что ли, будем рай? А что, мне нравится наш сарай.